Мамочка, с днем рождения! Знаешь, для меня сегодня тоже очень важный день. Ведь если бы не было тебя, и я бы не познала всю красоту этого мира. Я очень хочу, чтобы ты была счастлива, чтобы на твоем прекрасном лице всегда светилась улыбка. Ты дала мне то, за что я буду благодарить тебя всю жизнь. Ты мой ангел-хранитель. Спасибо, что оберегаешь меня и заботишься. Я так люблю тебя обнимать и чувствовать теплоту, которую ты мне даришь. Очень жаль, что сегодня не получится этого сделать, ведь нас разделяют города. Но я знаю, что ты всегда рядом, мама. Прости меня за все разногласия, ссоры. Прости меня за то, что редко говорю «люблю», но действительно, мою любовь не передать словами. Я благодарна тебе за то, что ты всегда была со мной. Знаешь, ты для меня была и остаешься примером идеальной женщины и замечательного человека. Я всегда буду стремиться быть похожей на тебя. Спасибо за то, чему ты меня научила, за то, что поддерживала и помогала. Знаешь, что все мои победы посвящены только тебе. Я очень хочу, чтобы ты мной гордилась. Может, тебе этого никто часто не говорит. Это суета, весь мир вокруг куда-то бежит, что-то забывают, что-то не понимают. Иногда останавливаешься и понимаешь, что ближе тебя нет никого. Я поздравляю тебя с днем рождения. Ты у нас самая лучшая. Спасибо тебе просто за то, что ты у нас есть. Я тебя люблю.